Привет, друзья! Мы снова с вами, и сегодня специально для вас Итак, это продолжение автомании для чайников. Надеюсь, вы ждали этого выпуска, и думаю, не зря. Сегодня нас ждут виртуозы 80 уровня по вождению. Блестит фантастический цвет. Валиком красил дизайнер Ахмед. Выхлопной трубой дурманит. Все в космическом тумане. Лада седан, баклажан. Лада седан, баклажан. Звезды Альдебаран. Сквозь киберпространство лечу в теплый стан. Купил диплом таксиста. Ну что, ребята, нравится? И вы так сможете. Всего-то нужно побольше смелости, ну и чуток практики. Но ваш автомобиль просто так не поедет. Давайте-ка мы его сперва заправим. Лада седан, горный вулкан. Фары в ночи, как орлиный глаз. 1600 километров в час. Космической карой нейтронный фугас. ВАЗ, костюм Адидас. Доспехи богов галактических трасс. Я, Васисмос, Васистас. Враг ослеплен светом белых лампас. Термоядерная шаурма. Вместо солнца взойдет хурма. Горным эхом 100 тысяч раз породнились Казбек и Пегас. ВАЗ, граненый алмаз. Фары в ночи, как орлиный глаз. 1600 километров в час. Космический коры нейтронный фугас. Снег и гололед – самые подходящие условия для клевого дрифта. Однако, если права вы не успели купить, то лучше всего начать тренировки среди гаражей. Звезды Альдебаран. Сквозь киберпространство лечу в теплый стан. Купил диплом таксиста. 600 рублей, не 300. Везу тебя как министра. Ну или как минимум замминистра. Лада седан, баклажан. Лада седан, горный вулкан. Фары в ночи, как орлиный глаз. 1600 километров в час. Космической коры нейтронный фугас. ВАЗ, костюм Адидас. Доспехи богов галактических трасс. Я, Васисмос, Васистас. Враг ослеплен светом белых лампас. Термоядерная шаурма. Вместо солнца взойдет хурма. Горным эхом 100 тысяч раз породнились Казбек и Пегас. ВАЗ, граненый алмаз. Фары в ночи, как орлиный глаз. 1600 километров в час. Космический коры нейтронный фугас. Ну что ж, я вижу, друг, теперь ты многому научился и сможешь продолжить оттачивать свое мастерство самостоятельно.
Сегодняшний выпуск подошел к концу, и нам пора прощаться. Но я буду ждать тебя на нашем канале, так что ты заходи. Пока!